До кінці лютого, на початку березня 2022 року, до Миколаєва заходили російські танки. Вони заходили з боку Херсону та йшли по Херсонському шосе, далі по центральному проспекту. Дорогою вони минали територію Миколаївського зоопарку. На фіші з назвою написано найкращий зоопарк в Україні. Він дійсно дуже великий з неймовірною кількістю рідкісних тварин. А головне, зоопарк це теж символ. Символ того, что життя в Миколаеве, попри близкость фронту, тривало и триває. И это символ неизламности у сложные часи российско-украинской войны. Мене звати Владислав Фарапонов, я працюю аналітиком в одній з найбільших громадських організацій в Україні: Інтерньюз Україна, і це подкаст Рішуча Миколаївщина. Сьогодні я говоритиму з директором Миколаївського зоопарку. Владимир Миколаївич Топчий є одним з найбільш пізнаваних жителів міста. Він прийшов у зоопарк у 1965 році у гуток Юнатів. З 1978 року він працював екскурсоводом, науковим співробітником з за відділом і хижих тварин, а також заступником директора зоопарку. Він з нами поділиться, як зоопарк пережив перші місяці після вторгнення, коли зоопарк відновив роботу та що робили з російськими ракетами на території, і яка доля зоопарків, які евакуювали від обстрілів. Вітаю. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, в цілому, от, як зоопарк от, вижив перші місяці особливого повномасштабного вторгнення, і от як виживає зараз? Тому що е, все ж таки зоопарк це не тільки звірі, да, це і, і працівники. Тому от, цікаво, от, як ви от, там, уже майже рік да, оцінюєте от, перші місяці і яка ситуація зараз? Ну, вже пройшов почти рік нашей военной жизни и конечно уже мы привыкли мы уже наладили работу мы уже знаем что нам делать как поступать конечно вызовов много тревог много живем большими надеждами на победу вот сейчас уже как-то все более-менее ну, пришло в какую-то военную норму а первые месяцы очень сложные, особенно март, когда еще морозы были, когда вражеские войска стояли буквально в 8 километрах от зоопарка и были большие проблемы с снабжением зоопарка кормами, потому что многие поставщики оказались на оккупированной территории в Херсоне, Херсонской области. Нужно было все это организовать, нужно было организовать коллектив, Потому главное в этой ситуации, конечно, это люди. Но если не будет людей, не будет специалистов, то никакое дело не будет успешным, все можно потерять. Вот. И тут я должен отдать большой долг благодарности нашим сотрудникам, которые буквально первые полтора-два месяца ночевали в зоопарке, когда транспорт не ходил, когда обстрелы были для того, чтобы рано утром встать и начинать кормить, кормить и убирать у животных. Вот. И, конечно, когда не стало кормов, мы обратились к горожанам, помогите нам сохранить коллекцию к волонтерам. И мы получили огромный отклик от многих-многих людей, от волонтеров, от, не только Николаева, от и Одесса. Вот люди приезжали, привозили корма, кто-то привозил килограмм яблок, кто-то привозил мешок, кто-то привозил 200 килограммов картошки, яблоки, морковки, даже мясо привозили. И мы очень благодарны людям за то, что нам вот помогли до мая месяца, когда уже более-менее наладилось. Поставки кормов, да и да, даже сейчас еще продолжают помогать кормами, наши волонтеры, наши uh -huh. горожане. Огромное им спасибо. Второй вопрос uh -huh. это, конечно, деньги. А uh -huh. мы же живем большей частью за счет входной платы. Вот, и, ну какая входная плата, когда зоопарк был закрыт на третий день войны? А мы обратились к людям купите билеты онлайн. Вы, наверное, это тоже видели. Да, да, да. Вот и этот отклик тоже был очень такой мощный. По сути дела, до сих пор мы во многом живем за счет тех донатов, mm -hmm. которые люди вот там перечислили или купили билеты. Причем билеты покупались по всему миру, и и в Израиле, и в Австралии, и в Японии в Америке, в Англии мы очень много получили этих денег, заплатили а, с этих донатов больше 12 миллионов гривен государству и городу. Вот как наша поддержка была военное время. Mm -hmm. вот, то есть мы в общем-то как-то решили вопрос финансирования зоопарка, потому что у города в этот момент просто денег не было. Вот очень важно было эта связь с прессой, с вашими коллегами. Угу. А, ну, вы знаете, я не знаю наверное страны, которая бы Журналистов какой-либо страны, которые бы не были у нас в зоопарке. У нас было много прямых эфиров и э, с Вашингтоном Голосом Америки, и mm -hmm. два прямых эфира с Японии, прямые эфиры с Чехии, с Польшей, несколько эфиров э, со, со Швейцарией, <свейцарии> с Италией. Вот. И э, я выступал на конференции в Лиссабоне, которая была вот в конце mm -hmm. сентября, и там Присутствовало 72 зоопарка, 918 человек, 112 стран. И с большим вниманием выслушали мой доклад. И после доклада зал встал, и это было очень важно для нас. И аплодисментами приветствовали Николаевские, зо... Николаевские зоопарки, uh -huh. Зоопарки Украины. Вот. То есть здесь нельзя было молчать, uh -huh. нужно было... бить тривогу, нужно було обращаться за допомогою, що ми маєте а таке питання: а скільки людей, от, от в принципі, те, що ви кажете, по суті, оплатили квитки, але фактично ну, не прийшли. Да? Тобто, Ну, зрозуміло, люди писали: ми з Франції покупаємо білети, 100 білетів покупаємо, звісно, ми а, підйом. А, а, а загальна кількість якби Я такої не статистики немає. А не має, говорити, да? об паріть ага. цифрі. <laughs> Uh -huh. Той помощи, которую мы получили, могу сказать, что 12 миллионов мы заплатили. Окей. ну тут абсолютно правильно сказали, что насправді зоопарк находится как раз по ну по сути близко до, в принципе, дороги из Херсону. Вот, коли... танковый бой первый танковый да. бой в начале марта был где-то 800 метров от, от, от забора зоопарка, угу. это было угу. более тревожное, страшное время. Конечно. Да, да. Но, а... но очень быстро и люди и животные привыкли к обстрелам. За это время на территорию зоопарка упало 8 маршевых двигателей от разных видов ракет. Это и кластерные ракеты падали, и ураганы, и смерчи. Часто угу. Сейчас это все находится на территории. Вот стало нашей частью, нашей экспозиции, нашей истории. Ну да, в я вижу фото, там, особенно у біля, біля, відомого варьеру с тиграми, с львами, да, то Таке, дуже красномовне фото, скажімо так. А от в цілому, тобто, ви поки не збираєтеся да, ці ракети з території прибирати, тобто, в принципі, поки їх так. Убирати а... не будемо. Дві mm -hmm. ракети у нас попросили одну ракету забрали на антивоєнну виставку в Германію, кластерну ракету із зоопарка. А вот, одну ракету ми передали ВСУ, тому що вона оказалась дуже важливою для Угу. Навіть так а, ну а в цілому, от б, чи побільшало відвідувачів, от якщо ми там беремо літо, а, осінь і зараз. Ну, побільшу, тому що з міста поїхало більше 50% населення. населень. Ну да, да, да. І в місті залишилось десь близько 230 тисяч людей. Зараз люди потихоньку зв'язаються, але далеко далі <реку> не всі, ну мабуть, ще і рано возвращатися, Тому, конечно. Ну и сейчас время, всегда вот в это время посетителей меньше, но мы работаем уже вот 4 месяца, мы открыты, и люди в субботу, воскресенье и будние дни приходят, тем более погода сейчас позволяет, uh -huh. вот приходят в зоопарк, смотрят наших животных. Для нас это очень важно, и для людей это очень важно. Да, а а, а такая еще питание вот... Багато було інформації там про зоопарк у Харкові, наприклад, що багато тварин, там, на жаль, загинули. Ви говорите часу. о зоопарке, о зоопарке екопарк Фельмана. Да, да, Он, да, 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 погиб, да. Да, там не тільки животные погибли, а там погибли 4 сотрудника в час евакуації з да, да. пасічних животних. Многії зоопарки України. откликнулись на помощь и забрали этих животных для себя, особенно зоопарки Западной Украины, зоопарк Ровно, зоопарк Луцка, зоопарк Драгобыча, Лимпопо. Мы не могли угу. брать этих животных для себя, потому что мы не знали, что будет в Николаевском зоопарке. Ну да, разумеется. Да. Я, поскольку являюсь президентом Ассоциации зоопарков Украины, то мы каждую неделю проводим онлайн-конференцию и помогаем не только зоопаркам, которые на свободной территории. Мы даже поддерживаем зоопарки на оккупированной части Украины. А зоопарк э, э, Бердянский, э, зоопарк э, э, вот, заповедник Аскания-Нова, uh -huh. куда перечисляли деньги. Мы перечисляли деньги на Арабатскую стрелку, потому что без нашей помощи эти бы зоопарки не выжили. Мы понимаем, что они находятся в крайне сложной ситуации, и мы ну, безусловно согласовываем наши действия с Европейской ассоциацией зоопарков и аквариумов и оказываем помощь. Кроме того, из, из Европы в течение всего этого времени приходили сублимированные корма, и мы очень благодарны зоопаркам Праги, Двуркралова, Варшавы, Лодзи, Берлина, Таллина, которые отправляли не только корма для животных, но и ветеринарные препараты, и даже оборудование. Вот, то есть у нас очень большие тесные связи с зоопарками Европы, чего нельзя сказать с нашими коллегами из российских зоопарков, с которыми, по сути дела, мы порвали все. Угу. связи на второй день войны я принял решение выходе из евразийской ассоциации зоопарков и аквариумов, потому что быть в одной ассоциации с зоопарками, которые поддерживают свою страну угу. агрессию и уничтожение зоопарков, в том числе, вот для нас это невозможно. Это было условие моего участия, принятия участия в конференции в Португалии, что там не должно быть русских зоопарков, их там нет. Угу. Останнім будуть запитання. Буквально декілька днів тому стало відомо, що, що помер дуже відомий алігатор, да? так, в принципі, його назвали Вася, да? він був рекордсменом по создання. Ну, всі ми живі создання, да, всі ми живі, і у всіх у нас є определенный срок, який нам отпущен. Нам і от наш Вася, это, ну, в общем. Знаковое животное наше, к сожалению, да, несколько mm -hmm. дней назад он у нас умер. Он прожил в зоопарке 71 год. А в 52 году 50 сантиметров его привезли в зоопарк. вот, А прожил он ну, где-то около... 75 лет, потому что ему было где-то 2-3 года, когда его привезли mm -hmm. а, а кто теперь из, из тварин есть таким наибольшим долгожителем? Туды? Ну, вы знаете, удивительно, у нас есть фламинго, который живет еще и из старого зоопарка, которому больше 50 лет. Mm -hmm. вот. Достаточно уже возрастная птица, но они живут долго. Mm -hmm. Ну, вот 50 лет нашему фламинго. Mm -hmm. вот. Хотя многие животные mm -hmm. доживают до глубокой старости. У кожного животного, у кожного віда, це ну, свой срок, свой предел. Дякую, Володимир Миколавич. Дякую. В дякую вам. У, ми, за... у мене все. У мене все. В принципі, дуже дякую за, за вашу увагу і насправді бажаю і зоопарку, і і вам, і, і персоналу, звісно, терпіння і сил. Перш за все, перш за все, треба дякувати нашим хлопцям, які. І зараз на передовій, які захищають Україну, захищають наше місто, місто Миколаїв, герой, тому що перші місяці війни воно стало наше місто, стало щитом. Дякую вам. Дякую вам дуже. Подкастів рішуча Миколаївщина створена за фінансовою підтримки Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини. Міс подкасту є одноосібною відповідальність програми Медіа для південної та східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.